что заставляет крановщицу Верочку держать черемухи застенчивую веточку и веточкой дышать. И сразу делаться, как маленькая-маленькая девочка, которая не 8 строек выдюжила, а первый раз сама из дома выбежала. Что заставляет старого бетонщика глядеть под вечер нежно и беспомощно на Волгу молодую, разливанную, от зыбкого заката розоватую. Мы столько с вами, воины строек, выстрадали, как трудно нам не приходилось, выстояли. Стреляли мы, в руках сжимали циркули, склонялись над проектами, над цифрами. На койки падали усталые, замаянные, замаранные глиною, замасленные. Казалось, мы с природой разлучились, и ветками дышать мы разучились. Но в нас жива любовь к всему российскому, зеленому, пахучему, расистому. И мы усталые в цементной серой пыли, как дети, улыбаемся цветам. Природе надо, чтобы ее любили. Ей это надо так же, как и нам.